Третье напряжение, третье напряжение образуется автоматически путем суммирования этих двух напряжений. треугольник, да? И если мы вот эти напряжения сформируем, то мы сформируем вот эти напряжения. Вернее, третье напряжение получится автоматически. трехфазную систему напряжения вы не говорили, как вы рисовали? Я быстрее вас нарисовал, да? А когда вы начнете рисовать, то вы рисуете каждую синусоиду. Значит, вначале мы рисуем треугольное напряжение. Внутренние участки вот этой, этих трехфазных синусоид. раз горбушки нарисовали, получилась трехфазная система напряжения. Я нарисовал трехфазную систему напряжения модулирующее напряжение, мы возьмем напряжение, которое формирует нам линейные напряжения. Линейные напряжения. И вот смотрите. напряжение линейное, используя модулирующий сигнал, меняющийся вот по этим отрезкам синусоид. Значит, мы активно управляем, управляем, допустим, этой стойкой и этой стойкой, и формируем линейное напряжение, линейное напряжение между этой точкой и вот этой точкой. То есть мы формируем это напряжение линейное и это напряжение линейное шимом. Вот эти стойки работают с частотой шим, а здесь один ключ подключен, поскольку в этот момент фаза B наиболее положительная, вот к этой плюсовой шине максимально. И в этом случае модуляция идет по, по, по этой кривой а вот только вот, здесь, вот по этой кривой, а здесь вот по этой кривой. Мы отдельно формируем из разных системы напряжений вот эти вот участки и управляем ключами двух стоек, а эту стойку не трогаем, подключив один метр плюс На этом участке, на следующем участке, мы формируем вот эти напряжения, и вот эти напряжения А. В фазе в этой мы подключаем, то есть выбираем другие ключи, и подключаем к наиболее отрицательной фазе. Э, вернее, к минусу источника одну стойку постоянно подключаем. Потом снова подключаем к плюсу и формируем эти участки, эти участки А формируем линейное напряжение, а в этой вот, на этом участке, когда ключ подключен только ну, к плюсу или минусу, формируется напряжение автоматически, как сумма. То есть мы формируем здесь напряжение, это напряжение, а это получается как сумма. Вот такой способ модуляции, вот такой способ модуляции позволяет, позволяет увеличить выход первой гармоники фазного напряжения на 14%. На Значит, это способ, способ формирования непосредственно линейного напряжения. Этот способ, увеличивает, увеличивает выход первой гармоники на 14%. Ну и поскольку мы формируем кривую выходного напряжения в трех фазах за счет работы только двух стоит, то это к чему приводит? На шестую постоянно, а формируем шимом и работаем с шимом только в двух фазах, двух стойках. А здесь мы не переключаем. И вот это напряжение, оно тоже получится шимовым, но за счет суммы этого напряжения и этого. Но в управлении мы подаем на этот ключ широкий импульс на одну шестую часть периода. То есть Одна стойка у нас не работает. Не работает. Мы включили один вентиль, и там уже не шинуем. То есть мы не переключаем с высокой частотой в этой стойке ключи. Это приводит к чему? То есть это приводит к уменьшению потерь, потому что в одной стойке ключи не работает просто, да? Включен один и другой не работает на одну треть мы увеличиваем КПД. То есть потери у нас уменьшаются, поскольку работают только две стойки с высокой частотой. Это снижает потери и увеличивает КПД преобразования. Значит, вот получили еще дополнительное достоинство при формировании Линейных напряжений, линейных напряжений двумя стойками. Уложили вот, идея само. То есть мы из, формируя линейные напряжения, формировать мы можем... Сумма этих двух напряжений. Значит, этим самым мы сокращаем на одну треть число коммутаций повышения КПД и с другой стороны мы увеличиваем выход первой гармоники на 14%. Все хорошо, да? Наверное, было наверное, лучше это рассказать, а потом больше Ну ладно, это, это роли не играет. Значит, мы теперь вернулись опять к старому способу формирования. Формирование напряжения фазного в каждой стойке. Ну, путем переключения ключей в каждой стойке по переменам. И попытаемся увеличить выход с первой С увеличением амплитуды, по длительности растут модулирующего сигнала, а потом уменьшается и становится, уходит в отрицательную сторону. И Но на самом деле у нас вот такая двухвалярная шир. максимальный выход первой гармоники будет, когда амплитуда пилы сравняется с амплитудой вот этой управляющей модулирующей синусоиды. Да? То есть, когда амплитуда синусоиды равна амплитуде пилы, здесь будет максимальная модуляция и максимальный выход первой гармоники. модулирующий сигнал, да? участка и до этого участка у нас будет формироваться вот такой широкий импульс. И только когда синусоида сравниваться будет с пилой, будут формироваться импульсы по ширине. Закон модуляции, закон модуляции и первая гармоника, первая гармоника, вернее, не первая гармоника, а огибающая средних значений на каждом такте. Вот мы говорим, первая гармоника, вот это огибающая. То есть давайте разберемся. Вот смотрите. Огибающая средних значений. Значит, вот на этом участке, на этом такте, среднее значение какое будет? Чуть выше, да? То есть разница вот положительного импульса и отрицательного. Вот так пройдет. Да? Здесь эта разница увеличивается за счет того, что отрицательный импульс. А, вернее, так нет, а, простите. Mm -hmm. Это у нас То есть, здесь вот это среднее значение на такте, среднее значение на такте, в следующем, немножко возрастет, да? И здесь еще возрастет. Здесь еще возрастет, а потом начнет вот так меняться. То есть, <coughs> вот это вот среднее значение на такте, вот эти ступеньки, ступеньки, будут нам э, формировать первую гармонику выходного движения. Огибающая это будет синусоид. Да? То есть если вот здесь мы среднее значение, вот эти видите ступеньки, они будут вот так меняться и формироваться на выходе вот такое ступенчатое. И вот вот так первая гармония. будет И если мы формируем, формируем вот здесь с паузой такой, то какую форму напряжения мы получим в этом случае? Подумайте, скажите. То есть где-то на макушке, вот на макушке, мы получаем не импульс, а длинный широкий импульс. появится, когда синусоид опустится ниже амплитуды пилы. И огибающее среднее значение будет какая? среднего значения. Вот так. Потом опять по синусоиду. И форма напряжения, что напоминает? Трапецию. То есть при мы хотим получить повышенное напряжение на выходе первой гармоники, увеличиваем модулирующий сигнал. Переходим к трапеции. трапеции. Ну, действительно, в трапеции первая гармоника будет больше, чем вот в этом случае. Да? Ну и если мы совсем увеличиваем модулирующий сигнал, то мы переходим к прямоугольному такому сигналу на да, выходе. И никакой синусоидальной широтной импульсной модуляции нет. Но в этом случае мы получаем максимальную амплитуду первой гармоники. чего она будет равна? То есть если разложить в ряд фурье, 1,27. да? Вот правильно. Значит, вы, конечно, 17 1, Значит, 1,27. То есть мы на 27% увеличиваем выход первой гармоники, но в этом случае у нас прямоугольник получается. И отсюда и третья гармоника, и пятая, и таки, все остальные все неприятности здесь у нас появились и мы отошли от ши. Ну, а, видимо, если мы будем уменьшать амплитуду модулирующего сигнала, то у нас получается трапеция и синусоида такая усеченная. Ну, здесь немножко получше, выход первой гармоники побольше, но кривая выходного напряжения искажается, и появление вот этих низкочастотных гармоник, она плохо скажется на работу машины переменного тока, которая питается от нашего преобразования. Поэтому нам нужно все-таки попытаться оставить синусоидальную изоляцию на всем интервале, на всем периоде, но все-таки увеличить первую гормон. И мы можем это сделать. Это сделать. Это можно сделать следующим образом. добавим третью гармонию. Добавим третью гармонию. Так. Вопросы вот, по этой части есть. Давайте, чтобы я сейчас саду. То есть разобрались, что вот просто увеличение модулирующего сигнала приводит к искажению синусоидального сигнала на выходе. Он превращается в трапецию, в идеале прямоугольник в конечном счете. Но это все плохо. Здесь появляются низкочастотные гармоники, которые отрицательно влияют на работу машины переменного тока. Поэтому нужно все-таки сохранить шим на всем периоде, но повысить выход первой гармоники. И это можно сделать, ведя управление. কি Первая гармоника. А здесь еще у третья гармоника ГМН, И вот этим сигналом, этим сигналом мы, вернее, этот сигнал мы подаем на сравнение вот с этой пилой, с этой пилой. И результирующий сигнал, результирующий сигнал, который теперь будет, значит, вот смотрите, здесь горбушечка в третьей гармонике, модулирующий сигнал немножко подрастет. Здесь он уходит в отрицательную сторону, модулирующий сигнал уходит тоже в отрицательную.